Добрый день, друзья! Я сегодня опять на стройке. Приехала, чтобы отснять для вас строительство комплекса, который находится в районе Субсеха. Здесь будут четырехэтажные дома. Из квартир будет видно море. Вот если попробовать присмотреться, за моей спиной как раз море видно. Смотрите, комплекс строится очень активно. Сдача комплекса планируется в последнем квартале 2023 года, в первом квартале 2024 года. Квартиры сдаются с ремонтами, с кондиционерами, и уже будет в подарок установлена кухня. Это низкоэтажное строение, будет индивидуальное газовое отопление, подземный и наземный паркинг. Из квартир будут великолепные виды. В этом доме однокомнатные и двухкомнатные квартиры. Однокомнатные квартиры с видом на горы, а двухкомнатные квартиры будут распашонки с видом на горы и вот с таким прекрасным видом на море. А это я вам показываю другую сторону. Я объехала комплекс. Море теперь за моей спиной. Сейчас я вам показываю, как идет здесь строительство. С этой стороны видно. Ну и покажу, где море. Вон оно. Квартиры в этом комплексе можно приобрести как за наличку, так и по ипотеке, использовать мат-капитал. Дальше прикреплю более подробную информацию по стоимости этих квартир. Пишите, звоните мне, помогу вам рассчитать ипотечный расчет и расскажу более детально про этот комплекс.